Домашнее чтение у камина. Текст читает Анечка Невеличко. Юрий Никитин. Трое из леса. Часть 3, глава 3. Сзади донесся лязг железа. Таргитай оглянулся. Успел заметить красный свет факела. Его заслонил силуэт волхва. Олег присел, и Таргитай увидел в слабом свете коротконогого кимера. Тот вытянул перед собой обнаженный меч, тыкал в стены, словно искал потайной ход. Факел держал над головой. За ним двигались люди. Олег сказал сдавленно: «Они с факелами. Надо уходить». Но мрак велел. Олег оттолкнул, прошел мимо. Таргитай в страхе кинулся следом. Сильная рука из темноты на этот раз ухватила за горло. Таргитай беззвучно открывал и закрывал рот. А лютый голос прошипел в самое ухо: «Не шкни! Вас, дурней, не сеют и не жнут. Так откуда беретесь снова и снова?» «Мрак! За нами погоня!» – прошептал Таргитай, когда мрак отпустил горло. «Вижу. Впереди кривоножка с факелом. За ним 5 недомерков. Нет, уже 7. Я бы их сам, как комаров. Но на выходе ждут остальные. Ты их видишь?» «Зачем видеть, когда нос на морде? Они говорят о себе, что родились в сорочках, да только с того момента ни разу их не стирали. Как эта зверюга, что спит впереди. Чуять надо, дурень. Держись за пояс. Олег, хватайся за дурня». Он мощно повлек их вперед. Под ногами захрустело. Мрак сказал вполголоса, чтобы не обращали внимания. Всего лишь черепа и кости тех, кто побывал здесь раньше. Ноги Таргитая внезапно ослабели. А мрак объяснял тем временем, что пройти у зверя придется в 2 шагах от головы. «А если возле ног?» – послышался жалкий голос Олега. Таргитай ощутил горячую благодарность к волхву. Тот трусил сильнее. «Ногами уперся в стену, не пролезешь. А между головой и стеной есть узкий проход. А спит крепко? Узнаем». Олега любила дрожь. Свои ли пальцы дергались? Таргитай не соображал. Наконец услышал цокот своих зубов. «Тихо!» – разъяренно прошептал мрак. «Мы уже рядом. Не наступите ему на уши». «А какой он?» «Обыкновенный див, только пещерный». Таргитай застыл на месте. Дивами пугались с детства, чтобы не разорял птичьи гнезда. Див живет на деревьях, чаще всего на могучем дубе, а зверье глушит свистом на версту окрест. Но каков же этот? Могучий дуб не держит, перебрался в пещеру. Мрак больно пнул в спину, прошипел: «В другой раз рассмотришь, ишь любопытный». Таргитай заставил онемевшие ноги двигаться. Сзади нарастал гомон гортанных голосов. К запаху пота примешался аромат горящей смолы. Вдруг рядом с Таргитаем тяжело вздохнуло, ударило зловонием. Застоявшийся воздух качнулся. Таргитай скорее ощутил, чем увидел, как через пещеру упало нечто, с грохотом ударилось о каменный пол. «Быстрее!» – торопил мрак напряженно. Лапы разбросал, скотина. «Не переступишь!» Просыпается. Таргитай наткнулся грудью на странное теплое бревно с торчащими жесткими волосами. Замер в ужасе. Сзади мрак дал сильнейшего пинка. Таргитая перебросило на другую сторону. Сзади прогремел раздраженный рев. Мрак вдвинул обоих в нишу. Сзади загрохотали камни. На краю пещеры возник слабый свет факела. Химеры вбежали с разбегу. Красный свет заплясал искрами на голых лезвиях. Снова раздался страшный рык. Таргитай рассмотрел огромную тушу. Та поднималась с пола. Запах нечистот стал мощнее. Раздались крики ужаса. Рык прогремел громче. Эхо в страхе забилось в тесной пещере. Таргитай обеими руками зажал уши. Вдруг мрак толчком выбросил изгоев из ниши. Таргитай ушибся, послушно вскочил
и побежал, куда гнал их Мрак. Олег внезапно остановился. «Мрак, мы бежим не от Дива, а идем за ним». «Быстрее, хомяки!» – процедил Мрак с ненавистью. Впереди заблестел свет. Мрак оттолкнул изгоев, добежал до выхода первым. Высунул голову. «Кажись, успеваем! Быстрее, червяки!» Вдоль берега стоял рев, дикое ржание, вопли. Огромный Див, Таргитай принял его сперва за ожившую скалу, гнался за степняками, топтал с конями вместе. За ним оставались расплющенные тела в лужах крови. Див бежал тяжело, но был так огромен, что каждый шаг покрывал десяток скачков коня. Он топтал, хватал в огромные ладони всадников вместе с конями. Лишь трое успели разогнать коней, но Див погнался за ними. Земля тяжело дрожала. Мрак толкнул Таргитая в спину. «Бегом из пещеры!» Он выскользнул за ними, обогнал, показывая дорогу. Они прокрались между высоких камней. Мрак бежал, как ящерица, скрываясь за валунами, но быстро и бесшумно. Див, наконец, остановился, взревел вслед уносящимся в панике всадникам. Яркое солнце блестело на покатой голове и плечах, где волосы были вытерты. Волосатые руки падали ниже коленей. Весь он был широк, кривоног. От затылка до спины свисал рыжий гребень свалявшихся волос. Кривые ноги были в сизых шрамах, подошвы казались черными, следы за ним оставались глубокие, словно вбитые в землю. Когда Див повернул обратно, Таргитай задрожал. Боги только начали превращать Дива в человека, но не сумели или передумали. Из косматой шерсти горят багровые глаза, нос звериный, с вывернутыми ноздрями. Нижняя челюсть выдается, рот широк, а когда Див зарычал, блеснули чудовищные клыки. «Тихо!» — шепнул Мрак. «Может, учуять червяка под землей, а не только двух со мной рядом. Чует рост травы, если хочет». Див медленно побрел обратно в пещеру. Шерсть на затылке опустилась. Он стал еще приплюснутее. Таргитай тихонько вздохнул. Див тут же заворчал, шерсть стала дыбом. Маленькие горящие глаза пробежали по склону. На миг взгляды Дива и Таргитая встретились. Затем Див устало уронил голову. Красные глаза потускнели, он шумно вздохнул, боком втиснулся в узкий для него ход. Застойный запах быстро растворялся в свежем речном воздухе. Тяжело вздрогнула земля. Затем все стихло. Олег странно посматривал на Таргитая. Мрак вздохнул. «Авось пронесло. Слезаем быстро». «Он не вернется?» — спросил Олег слабым голосом. «Меня ноги не держат». «Он нет», — согласился Мрак. «Но Фагеймасад — да». Олег подскочил, как ужаленный сотней змей. Первым сбежал вниз по склону, кинулся к лошадям. Распаренные, они жадно пили речную воду. Среди них держались и 3 тонконогих коня Баджида. Олег ухватил за повод своего, закричал: «Тарх, Мрак, вон там что-то виднеется! Скорее на коней!» Мрак не ответил. Медленно приближался к крупному жеребцу, явно породы не степняцкой, но под кемерийской попоной, в разукрашенной узде. Жеребец выглядел как дракон среди остальных коней. Могучий, огненный, злой. Если и ездил на нем кто, то не иначе, как сам Фагеймасад. Мрак, криво улыбаясь, протянул руку к позолоченной узде. Его боялись все звери. Псы забивались в конуры, а кони бились в страхе. Но этот жеребец смотрел смело, не пятился. Он был вожаком табуна. Волков втаптывал в землю. И сейчас к нему приближался всего лишь волк. Только не бывало крупный. Мрак прыгнул, опередив жеребца. Тот взвился, запоздало ударил копытами. Но Мрак уже опустился на конскую спину. Таргитай и Олег отскочили, видя лишь бешеный вихрь, из которого на миг высовывались оскаленные зубы, бьющие по воздуху копыта, где мелькали потные бока, слышался храп и крики. Наконец вихрь распался,
Изгои увидели дрожащего жеребца. Мрак успокаивающе похлопывал его по холке. «Ничего, паря, кому-то надо быть сверху. В другой раз, глядишь, вверх твой. Вперед!» Жеребец понесся, как огромная хищная птица. Таргитай и Олег пригнулись к шеям своих коней. Их едва не сбрасывало встречным ветром. Сзади раздался злой рев, тяжело грохнуло. Див заложил скалой ход в свое логово. Таргитай в тоске бросал по сторонам пугливые взгляды. Степь ровная, как стол, и враждебная. Ни деревца, ни кустика, чтобы укрыться от врагов, беспредельности. Над головой пустое, как ограбленная могила, небо. Ветки его не перекрещивают, сосны не стискивают. Бескрай от края неба до небокрая. По всему видно колу. Такой же бескрай звенит под конскими копытами. Потому здесь все мелкие да злые. Потому что бедные, битые ветрами и солнцем, от которых не спастись, не спрятаться. Сцепив зубы, мрак свернул с утоптанной дороги в степь. Под ногами зашуршала высокая сухая трава. Они трижды меняли направление, скакали по дну ручейка. Наконец мрак сказал с недоверием: «Неужто в самом деле смелым боги помогают? Вроде погони не видать. Аль я хуже видеть стал?» Усталые кони перешли на мерный шаг. Шумно хлопая крыльями, взлетали крупные птицы. Некоторые прикидывались ранеными, начинали убегать в траве, волоча крылья. Кони шли спокойно, а Таргитай всякий раз вздрагивал, помня Дива. Олег вовсе едва не падал. Улыбка мрака была недоброй. «Натерпелись страху, вороны? Как подпустили так близко, не понимаю. В лоб ехали, не в хвост». «Загляделись», — виновато пробормотал Таргитай. «А они так незаметненько». «Незаметненько? Земля гудела, когда неслись во весь опор, а вы ехали навстречу, хлебало развесивши». Таргитай виновато молчал, а Олег сказал тихо: «Мы не прошли обряд посвящения в охотники. Мы многого не замечаем во внешнем мире». «Внешнем?» — не понял мрак. «А живешь в каком?» «Заговариваешься, волк». Заприметив издали кустарник, он с гиком послал туда коня. Когда Таргитай и Олег догнали, мрак уже лежал в тени кустов, забросив руки за голову, а жеребец с хрустом объедал листья. Мрак улыбнулся. «Привал! Жара спадет, снова поедем». Таргитай сглотнул слюну. Мрак скалил зубы. Таргитай угрюмо отвернулся. Олег слез с коня, но не лег, а пошел на четвереньках, уткнувшись носом в траву. Улыбка мрака стала шире. Олег поднялся с толстой палкой в руках. «Во-во», — сказал мрак, — «займись, еще один жрон». Таргитай выломал и себе палку. Вдвоем прибили 2 ящериц и большую черепаху. Съели сырыми. Мрак костер разводить не дал. По стеблям скакали кузнечики, блестели слюдяными крылышками стрекозы. Воздух почти не двигался, а травы пахли сильнее и резче, чем в лесу. Олег сбросил душегрейку, она коробилась от соли, подставил спину солнцу. Таргитай старательно обсасывал лапки ящерицы. Его спина тоже блестела под жгучими лучами, став гладкой и темной, как степные камни. Мрак медленно взял лук, ибо в небе начала верещать мелкая пташка. А в лесу птицы начинают стрекотать над затаившимся охотником, выдавая его зверю. Или над зверем. В последний момент мрак понял, что пташка верещит сама по себе, и с облегчением ослабил тетиву. «Уцелел ли Фагимасад?» — спросил он задумчиво. «Мужик храбрый, мог кинуться на Дива. Но и не дурак, а столб головой не ударится». «Они ж не видели, что мы ускользнули», — сказал Олег с надеждой. «Подумают, что Див нас сожрал первыми». Таргитай предположил: «А если подумали, что это ты, мрак, превратился в Дива? Малость смахиваешь». «Скорее ты, волк. Смейтесь, у кого зубы белые. Степняки крутые парни.
И диво выкурят, если захотят. Он врасплох турнул. А вообще человек с любым зверем справится. Не в одиночку, так гуртом. «Да Экзампея уже близко», — проговорил Олег задумчиво. «Хотел бы взглянуть судьбе в глаза. Какого они цвета? Почему так жестоко к нам?» Таргитай вспомнил, что говорил дед Тарас. Сказал важно: «Бьет того, кого больше любит, чтобы толк вышел». «Из тебя уже вышел», — проворчал мрак. «Одна бестолочь осталась. Спи. Ночью слепнем меньше». В полночь мрак безжалостно поднял, как мешки с травой, заставил садиться на коней. Луна светила, как начищенный таз в доме Зарины, и Таргитаю казалось, что они едут по странному подземному миру, где никогда не всходит солнце, где царит вечная ночь, а правит ящер. Мрак ехал впереди. В ночном воздухе проносились тяжелые жуки, мелькали темные кожаны с растопыренными крючковатыми крыльями. Однажды над головами пронеслось что-то крупное, огромное, закрыв звезды. Конь Таргитая шел мирно. Таргитай дважды засыпал на ходу. Просыпаясь, не смущался, напротив, молча возводил себя в герои. Совсем недавно боялся подойти к коню. Олег пробовал раскрывать книгу. Но луна хоть и сестра солнцу, но не солнце. Буковки прыгали, к тому же конь споткнулся. Книга, как птица, взмахнула страницами и исчезла в траве. Вместе с Таргитаем долго ползали, безуспешно искали. Мрак вернулся, дал взбучку, отыскал книгу и велел ехать как люди, а не как два набитых дурака. На рассвете спешились, спрятали коней в роще. Потихоньку охотились. Даже Олег пустил 2 стрелы. Поговорили о старых временах. Олег пересказал почти половину книги. А к вечеру снова соснули, чтобы с первыми звездами по холодку пуститься в путь. Роса выпала рано. Таргитай зяб, подгребал колени к подбородку. Внезапно одеяло слетело, сдернутое грубой рукой. Таргитай подхватился, как ошпаренный, раскрыл рот, чтобы отлаять шутника. Перед глазами колыхались 3 острых наконечника копий. За ними на фоне звезд вырисовывались гигантские фигуры. Таргитай рассмотрел широкие ухмылки. Рядом неслышно появились еще, наклонились над спящим Олегом. Один приставил нож к горлу волхва. Олег проснулся, вскрикнул. Мрак мгновенно взвился на ноги. Но сзади Кемер коротко взмахнул секирой, и мрак без звука рухнул лицом вниз. Степняки загоготали. Один вырос из темноты, прижимая к груди секиры невров. За плечами висел гигантский лук. Таргитай узнал лук мрака. «Кто такие?» Таргитай вздрогнул. Сбоку зашел коренастый степняк. Кончик его меча почти коснулся его шеи. Но вовсе не гиганты, как показалось спросонье. Обычные. Только их 3, а копья упираются в бока со всех сторон. «Странники?» – торопливо ответил Таргитай. Он беспомощно оглянулся на волхва. Но тот сидел бледный, с ужасом скосив глаза на острия копий возле горла. «Мы просто идем через степь, в Экзампей. Хотим сослужить Кагану службу». Кемер буркнул. «Очень вы нужны Кагану». «Зульфяк, ты хвастался, что одним ударом можешь располосовать человека до пояса. Сейчас проверим». Один шагнул к Таргитаю, быстро вытащил из ножен длинный кривой меч с широким концом. «Смогу, хотя это нечестно. Я говорил, что смогу располосовать человека, а это какие-то чудовища. Но я, Зульфяк Могучий, сын черного Гульчачака, не отступлю, хотя ты...» Он резко взмахнул. Таргитай увидел выпученные глаза, зажмурился, ожидая страшного удара. Над головой свистнуло, но боли не было. Он осторожно открыл глаза. 2 держали Зульфяка за руки. «Стой! А вдруг это те, которых ловит Фагимасат?» «Ну и что?» — люто крикнул Зульфяк. «Фагимасат их отпустит? Ха-ха!» Он бешено рванулся. Один из державших упал, нелепо задрав ноги. Степняки злорадно захохотали. Зульфяк снова занес меч, а упавший зло выкрикнул: «Дурак!
Руби, а я посмотрю, как Фагимасад с тебя самого сдерет шкуру, что дал им легкую смерть». Зульфак задержал руку. Его друзья отводили взгляды. Фагимасада знали, явно не хотели оказаться рядом с тем, чья дорога перехлестнется с дорогой наследника престола. Таргитая схватили сзади, скрутили руки веревкой. Рядом взвыл Олег. Ему зверски вывернули локти, стянули ремнем. Мрака связали, и у Таргитая отлегло от сердца. Жив. Волосы на голове Мрака слиплись, струйка крови бежала по шее. Их потащили, подгоняя пинками и покалывая пиками. В низине стояли кони. Степняки с визгом прыгали им на спины, не касаясь ни гривы, ни узды. Невром набросили на шеи веревки. Кони с места взяли рысью. Волосяная петля больно сдавила Таргитаю горло. Он закашлялся, побежал вперед. Краем глаза видел, как упал Олег. Его протащило по земле. Но Волхв исхитрился вскочить. Побежал вслед за конем, к которому была приторочена веревка. Таргитай побежал, спасаясь от удушения. Сердце колотилось бешено, стучало уже под горлом. Сапоги тяжело бухали о твердую землю. Слева он видел покорно бегущего Мрака. Мрак задыхался, кровь заливала глаза, волосы на затылке слиплись. Струйка крови уже засохла на шее. Его петля была темной от крови. Несмотря на холодную ночь, Таргитай задыхался от жара. По лицу бежали струйки пота, заливая глаза. Внезапно волосяная петля перестала терзать горло. Он упал на колени. Сзади обрушился страшный удар по голове. Он упал в пыль. Его протащили за ноги. Внезапно земля под ним исчезла. Он полетел вниз. Упал плашмя на твердый пол, но ударился так, что вышибло дух. Вокруг было темно. Лишь в далеком потолке слабо светилось маленькое зарешоченное окошко. Под ним шелестела старая перетертая солома. Он приподнялся, начал обходить темницу, натыкаясь на толстые бревна, покрытые плесенью. Лишь в одном месте щека коснулась холодного шероховатого камня. Одна стена была сплошной скалой. Глаза медленно привыкали к слабому свету. Таргитай заметил 2 темных пятна. Позвал тихонько: «Есть кто-нибудь?» Рядом почудилось движение. В темноте угрюмый голос сказал зло: «А ты думал, все здесь?» «Мрак!» — воскликнул Таргитай радостно. «И ты здесь! Как хорошо!» «Спасибо! Что ни слова золото! Олег, ты жив?» «Сам пытаюсь понять», — донесся слабый голос. «Мы еще не у ящера. Темно, гадко. Мрак, он же бил тебя секирой по голове, я сам видел. Плашмя, чтобы оглушить. Тарх, развяжи-ка веревки». Таргитай ощутил, как на его спину навалилась широкая, как гора, спина Мрака. Сцепившись пальцами, ощупали узлы друг друга. Мрак нетерпеливо дергал веревки, рычал. Наконец, руки Таргитая оказались свободны. Он со стоном начал растирать онемевшие кисти. Мрак зло прошипел: «Шеи нахватался от степняков, потом почешешься. Развяжи мои руки». Таргитай возился долго, тыкался носом в узлы, пытаясь рассмотреть в темноте. Мрак злился, подгонял. Наконец, сбросил ослабленные петли, в мгновение ока развязал Олега. Глаза, наконец, привыкли. Таргитай смутно видел лица Мрака и Олега. Мрак обошел темницу, ощупал стены, простукал, попрыгал, пытаясь достать до зарешоченного окошка. Вдруг потемнело. Вверху заскрипел песок под сапогами. Слышно было, как степняк сморкался, отсплевывался. Наконец, крикнул простуженным голосом: «Эй, земляные черви! Если что надо, терпите. Скоро выпустят. Ага, совсем отпустят». В срубе посветлело. Скрип удалился. Мрак буркнул: «Испугал. Сами знаем, что допросят, потом порешат». «Вряд ли», — послышался страдальческий голос волхва. «Я читал, что у каждого народа свой обычай. Терняне закапывают живьем в муравьиные кучи. Торки у пленных вырезают мягкие части, жарят на глазах у жертв и заставляют их же есть.
Химеры обычно сдирают кожу. Надрезают на пятках, тянут с двух сторон. Кожа сдирается с жутким треском. Степняки его особенно ценят. Остается живое мясо. «Читаешь не весть что», — оборвал мрак с досадой. «Посмотри на Тарха. Он уже глаза закатил. Ах, у вас обоих куриная слепота. Лучше бы почитал, как отсюда выбраться». «Моя книга там, где твоя секира», — огрызнулся Олег. «Про сдирание шкур прочел заранее? Должен же я знать, что будет со мной, тобой, Таргитаем». «Таргитай, ты не представляй все слишком ярко. У тебя богатое воображение певца. Ты можешь чересчур подробно представлять, как надрезают, спарывают, тянут за полоски кожу, оголяют мясо, распарывают живот, выволакивают кишки». «Олег!» — прервал мрак. В темноте он почему-то хлопал, что-то тормошил. «Лучше вспомни, чему тебя Барамир учил. Волх ты или не волх?» «Да, но...» «Ладно, попробую». Из угла послышалось бормотание. Слабо мелькали воздетые руки. Мрак потрепал Таргитая. «Можешь воскреснуть. Это его займет надолго. Не будет рассказывать страсти. Как ты сейчас?» «Хуже некуда», — признался Таргитай. «Ничего», — утешил мрак оптимистически. «Будет гораздо хуже, вот увидишь». Олег знал, что вычитывал. Мы и так продержались долго. Как-никак с самим Каганом схлестнулись. Правда, он об этом не догадывается. Надо вообще объявить войну ящеру или самому Чернобогу. Все равно проиграем. Но с хорошего коняги не стыдно и упасть, верно? Не знаю. Ты свою палку с дырками не потерял? Если не сломалась, когда летел сюда, тогда сыграй. Здесь? Не понял Таргитай. В потемках страшно блеснули красные огоньки в глазах оборотня. Тебе бы играть бабам на солнышке? На бережку речки? Эх, дурень! Играй не только в красные дни, но и в черные, когда песни нужны. Мрак, а они нужны? Мрак помолчал, словно хотел уйти от ответа. Наконец бросил нехотя. Дурак! Разве же ради тебя я пошел из деревни? Чтобы песни твои не пропали. Таргитай ошарашенно вытащил сопилку. Чуть треснуло. Будет присвистывать. Но играть можно. Он играл тихонько, косясь на светлеющий квадрат в потолке. Олег тряхнул плечом, словно отгоняя мух. Зажал уши ладонями, раскачивался, словно несло на плоту к порогам. Губы волхва беззвучно шевелились. Лицо мрака под песню Таргитая потеряло жестокость. Даже шрамы вроде бы разгладились. Губы раздвинулись в довольной усмешке. Таргитай перешел от одной песни к другой, третьей. Улыбка мрака ширилась, как у кота, что в погребе обнаружил запас свежей рыбы. Когда Таргитай умолк, охрипнув, он испугался внезапно посуровевших глаз мрака. Тот неподвижно глядел куда-то поверх плеча Таргитая, и Таргитай в тревоге оглянулся. В темном углу сруба блестели две пары желтых глаз,